свою фамилию, имя, отчество. Вы если вы себе работ. А как? Вы пришли обвиняете, что я листовки раздаю? Что я раздаю листовки? Покажите, покажите мне, покажите мне общественную организацию. Где ваша общественная организация? Как? Вы пришли мне предъявили претензии. Вы должны предоставиться. удостоверение. Общественную организацию вы мне покажите, покажите мне. Я житель этого города. Вы покажите мне, что вы равнодушный житель этого города. я багану бачу, запиши. Вот, и, вот, и сейчас пусть разберемся. разберется. Давай, я сейчас по поеду сей. Ну, вообще общественно... а почему вы тебя Нет, милицию давай, вызвали? Вы должны сейчас здесь быть. Сереж, пиши. И так, ну смотри, пиши мне фамилию. Я сейчас буду тебе положить называть. Я сейчас быстро туда. Да покажите свое это. Покажите свое удостоверение. Покажите свое удостоверение. Покажите. Кто вам дал право на это? Что право на это. Так, покажите удостоверение свое. Право какое? Покажите удостоверение. Или еще раз право свое. какое. Ну вы должны показать свое удостоверение. Да, я, я не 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 говорю, что, мы, что, мы, листовки раздаем, пришли, они же все свои организации. Так, покажите. Сергей, смотри, я погоню на Давай. Это, вин доставь и в карман. Читайте. Женщина, я сейчас вызову скорую вам. У вас кололи, блин, положили в психушку. Вот. Сергей, посмотри, его фамилия, имя, отчество. Посмотри. Ну давай, это же кошмар, что-то. Так, покажите, пожалуйста, удостоверение. Я сейчас буду тут и вставаться, я буду сейчас в областном управлении. Покажите, пожалуйста, свое удостоверение, чтобы мы могли записать вашей фамилии, чтобы мы могли вас находить сейчас и работать. Покажите удостоверение. Подожди, я сейчас. Знаете, мои должны. Подожди, я сейчас пойду поселющу. Пусть он это сам. Сейчас потеряю еще я пойду. Мы вместе пойдем. Вот. Я пойду к Васильевичу сейчас еще.